Хочу показать так называемый пьяный узел. Этот узел использовали для усмирения пьяных моряков. В принципе, из этого узла выбраться можно. Но э, весь человек выпивший, у него координация движения плохая. И выбраться он не может. Вяжется он очень просто. Завязываем обыкновенный узел. Вот так вот, только с петелькой. Видите? После этого с другой стороны пробрасываем. Еще одну петельку делаем. Это петельки для рук. Они затягиваются, то есть можно затянуть любую из петелек. Связал тем самым руки. А вот эти вот два конца завязывались у человека за спиной. Таким образом он не мог добраться до узла. Он мог попытаться выбраться руками, но если узел был завязан сзади плотно и стянуто было хорошо, то такая такая петля вполне таки хорошо усмиряла моряков был еще вариант улучшенного узла этот быстрый то есть надо быстро усмирить моряка делали так завязывали раз два теперь оставалось только поймать его руки вот в эти петли и, и потянуть в разные стороны тем самым сдавив руки, не дав им возможности действовать. После чего вот эти две веревки завязывали за спиной моряка. Из-за того, что быстро все делалось, не требовалось никаких усилий, моряк оказывался со связанными руками. Так могли связывать руки как спереди, так и сзади, за спиной. А веревку завязывали тогда ему спереди после чего он лишался возможности лишался возможности как-то двигать руками когда руки у него находились сзади он соответственно не мог ничего сделать. Вот таким вот образом связывали моряков. Вот, вот так вот выглядела вся эта конструкция. Все до узла спереди, он добраться не мог. И буянить он не мог. Я сейчас, конечно, себе сюда не связываю, потому что у меня будут потом проблемы у самого. Вот такой вот пьяный узел. Был еще вариант усовершенствованного этого узла. Он вязался уже не так быстро. Вот это обычный наш узел. Так. А для того, чтобы усмирить еще качественнее, тогда пробрасывалась петля в обратную сторону. Вот так вот. Что одна с одной стороны, что другая с другой стороны. Видите, вот таким вот образом. С обратной стороны пробрасывались петли. Поймать, конечно, моряка в такие петли, уже это не в одну петлю, это в две петли ловить. Забрасывали руки ему и точно так же связывали. После чего он не имел возможности двигать. Но из такой петли уже выбраться он не мог никак. Потому что любое его движение... Если он освобождал одну веревку, в это самое время затягивал другую. Вот такой вот пьяный узел для усмирения особо разбушевавшихся пьяных моряков. Счастливо!